Со стороны Библос выглядит как Восточный дворец, хотя его величие вполне оправдано, как-никак, а концерт-холл и ресторан, и кинозал. В июне возникла летняя версия зала, и яркие подушки с именем знаменитой вдовы здесь так же уместны, как и ее великий напиток. Статус выдерживается во всем, однако устроитель проекта Роберт Сафанов, похоже, недаром ездит по Европе, собирая там передовой ресторанный опыт, если сумел привить на украинской земле новаторский тренд бистрономия, открыв ко всеобщему удовольствию бистро-бар. Это случилось летом 2011 года, когда слева от Библоса заулыбался яркой витриной его младший брат Бистро-бар. Суть проекта в доступности цен на еду при отменном качестве и подборе продуктов. У нас это пока не принято, и Бистро-бар своего рода первопроходец. В Москве, например, термин «бистрономия» дословно трактуется как ресторанная школа, проповедующая гастрономическую кухню на каждый день и за разумные деньги. В основе лежат ценности и поварские техники французской кухни, которые дополняют интернациональные и локальные мотивы. В блюдах по преимуществу соблюдается принцип сезонности и установка на качественные и, если это возможно, локальные продукты. Любимец публики «Цезарь» здесь и правда стоит 35 гривен, а салат нисуаз с лососем, что мариновался в смеси морской соли и меда, действительно обойдется всего в 40. Да и аджарский хачапури с оранжевым глазком желтка по 29 гривен не бывает. Точнее, не было, теперь есть. Вот он, рядом с паровыми котлетками из крольчатины за 57 гривен и борщом за 35. В другом ресторане он стоил бы вдвое, потому как тонкая техника его приготовления и отменный вкус допускают этот рецепт в высшие эшелоны кулинарной власти, ведь в финале процесса в него вливается даже свекольный фреш. Эти гастрономические подробности иллюстрируют уровень подготовки шеф-повара и его команды. Неудивительно, что Богдану Реминскому всего 25 лет. Именно молодые шефы стали адептами бистрономии в Европе, а придумал это направление Питер Нильсон, молодой шеф-повар парижского ресторана «Ла Газетта». Богдан точно придерживается канонов высокой кухни и не устает объяснять официантам нюансы приготовления блюд. Взять хотя бы соус Мадера к медальонам. Официант должен хоть примерно представлять, как плавился на сковородке сахар, его горячие пузыри погасила Мадера. Вместе они уварились и соединились со сливками. Вкусно так, что не описать словами, так же, как и соус тайский, что разлит оранжевым озерцом под башней из трюфельного ризотто и судака. С трудом верится, но это факт. Пасту готовят вручную и, как положено, пополам с итальянской мукой семола и на желтках с добавлением нескольких яиц. Чернила каракатицы для цвета и вкуса, а лосось с икрой для большего его оттенка. Бистро-бар с осени будет работать с 8 утра, чтобы все, кто едет по Артема, успевали позавтракать перед работой и выпить чай с медовиком. Этот торт снимает стресс и заряжает позитивом. Как и сама обстановка бистро-бара. Светлая, звонкая и просторная. Прозрачные окна и немыслимой энергетики авторские картины усиливают ощущение свежести и чистоты. Кстати, по вечерам больше едят суши. А еще в центре внимания бармен. Он шутит, наливает, веселит и снова наливает. А гости при этом жмурятся от удовольствия и уже никуда не спешат, хоть и сидят в баре с приставкой «бистро».